Добрый день. Тема нашего вебинара – детский сад– это территория добра. А я бы сюда добавила еще, что детский сад– это территория добра и радости. В своем выступлении я хочу рассказать об особенностях организации образовательной деятельности и коррекционно-реабилитационных мероприятиях, группах для детей с нарушением опорно-двигательного аппарата. За 30 лет работы с детьми с нарушениями опорно-двигательного аппарата у меня сложилась своя система коррекционной работы. В детский сад ходят особенные дети, значит, подход к работе с ними должен быть особенный. В законе об образовании говорится о необходимости создания специальных условий для детей с ОВЗ. Что же подразумевается под специальными условиями? Это создание условий с целью повышения двигательной активности детей, коррекции двигательных нарушений. Это использование специальных образовательных программ по коррекции двигательных нарушений. Какие же условия у нас есть в детском саду? У нас есть замечательный зал для адаптивной физической культуры. Мягкий красивый пол, следовые дорожки, массажные коврики, уютная обстановка. Все это способствует тому, что дети с радостью идут сюда заниматься. Особенно детям нравится наш мягкий пол. Он красивый, яркий. Даже на полу можно поиграть. Посмотрите, квадратики голубые – это небо. Квадратики зеленые – это травка. А желтые квадраты – это солнышко. Можно перепрыгивать с солнышка на травку, с травки на небо. Особенно детям нравится поползать на полу, полежать, пощупать его руками, пощупать его ногами. В зале есть гимнастические стенки, тоннели для лазания, велотренажер, много мячей. Здесь мы занимаемся суставной гимнастикой и коррекционно-развивающей игрой зверобега. Каждое занятие у нас начинается с хождения по тренировочной дорожке. А первое – это стойка правильная осанка. Подходя к стойке, мы учимся проверять правильно осанку, мы учимся правильно стоять, мы учимся правильно сидеть, мы учимся правильно ходить. И главная цель проверки осанки – это формирование привычки у детей сохранять правильную осанку. Красивая осанка – это залог здоровья. Дети научились сами проверять осанку, контролировать проверку осанки друг у друга. Мы даже выучили стихотворение. К стенке пятки прижимаем, к стенке спинку прижимаем, и по следовой дорожке мы шагаем. Дальше идем по следовой дорожке, на которой нарисованы следы. Это способствует координации движения, тренировке равновесия, а для детей с ДЦП, которые порой часто ходят на носочках, это и тренировка опороспособности стоп. Далее следовая дорожка с нарисованными следами ладошками. Она предназначена для опороспособности рук у детей с ДЦП, коррекции постановки большого пальца. Детки с ДЦП страдают от того, что при поражении рук у них большой палец приведен к ладони. Руки слабые. Вот такая дорожка, она способствует тренировке опороспособности рук. Следующий этап – это массажные коврики. Они предназначены для раздражения поверхности стоп, укрепления мышц стоп. Мы топчемся на ковриках, щупаем их пальцами. Массажные коврики – отличная профилактика плоскостопия у маленьких детей. А теперь перейдем непосредственно к программам. Я являюсь автором 2 программ по коррекции двигательных нарушений. Первая программа – это коррекционно-развивающая игра зверобега, вторая программа – суставная гимнастика. И создан проект развития координации движений пальцев рук на занятиях по адаптивной физической культуре. Первая программа – зверобега.
Вы спросите, а почему зверобика? Да потому что мы превращаемся в зверюшек. Мы узнаем их повадки, мы разговариваем на зверином языке, мы узнаем, чем питаются, как заботятся о своем потомстве животные, как строят свое жилище. Программа была написана после того, как в наш город приезжал педагог, композитор, доктор медицинских наук Михаил Львович Лазарев. Семинар был посвящен вопросам реабилитации детей с бронхиальной астмой. Один из аспектов семинара посвящен кинезиопластике, совместному использованию музыки и движения в реабилитации детей. Написанный им цикл песен «Музыкальное путешествие в зоопарк» и дал толчок к написанию программы. Почему бы с детьми для коррекции двигательных нарушений не использовать цикл этих песен? Ведь, превращаясь в обезьянку, верблюда, попугая или кошечку, можно разнообразить движение детей с ДЦП, сделать движение выразительнее и ярче. Цель зверобики – коррекция двигательных нарушений через использование подражательных движений. А подражательные движения – это самый доступный вид движения для ребенка. На занятии мы превращаемся в домашних или диких животных. На ковре-самолете мы можем слетать в далекую Африку, где живут львы, обезьянки, крокодилы, или окажемся на Южном полюсе у пингвинов. А можем показать, как из болота достают утонувшего там бегемота. Надо только сказать волшебные слова. 1, 2, 3, повернись и в зверюшку превратись. Детям очень нравится покричать, как кричат павлины, пошипеть, как шипят змеи, пожужжать, как жужжат пчелки, и даже помычать, как мычат коровы. Мы умеем прыгать, как лягушки, скакать, как кенгуру, ползать, как змеи. Мы можем сплести паутинку, как это делает паук. А в конце игры обязательный отдых, где дети расслабляются, восстанавливают дыхание. На ковре котята спят, просыпаться не хотят. Крепко спят спина к спине и мурлыкают во сне. Под тихую приятную музыку мы отдыхаем, восстанавливаем дыхание. От игры зверобика дети получают удовольствие, радость и наслаждение. С нетерпением ждут, когда же будет следующее занятие и в кого же мы будем превращаться. Следующая программа – это суставная гимнастика. Программа составлена с учетом того, что у многих детей, особенно у детей с ДЦП, есть тугоподвижность суставов. Программа составления тоже имеет свою историю. Раньше детский сад был круглосуточным. Вечером дети с воспитателями садились в круг и делали упражнения под счет. Кому-то из детей это быстро надоедало, так как было неинтересно. А кто-то из детей совсем не садился в круг. Я решила, что надо заинтересовать детей, сделать так, чтобы у ребенка была мотивация, стремление сделать упражнения. Многим детям очень сложно делать простые упражнения. Весь материал программы был систематизирован, подобрано речевое сопровождение к упражнениям, собран раздаточный материал. А основное то, что программа была разработана в соответствии с лексическими темами данной возрастной группы. На суставной гимнастике мы знакомимся с названиями суставов, для чего нужны суставы человеку и какие упражнения надо делать для суставов. Большой выбор раздаточного материала – крышки от пластиковых бутылок, фломастеры, ленты, шишки, мелкие игрушки, камни, косточки – помогают сделать упражнения интересными и увлекательными. Например, недавно мы отмечали праздник 8 марта. Используя фломастеры и крышки от пластиковых бутылок, мы сделали открытку для мамы. Сначала потренировали пальчики ног, захватывая фломастеры, а потом руками выложили открытку. И получилась прекрасная открытка для мамы. Когда изучали тему обувь, пальчиками ног захватывали и поднимали валенки, сделанные из фетра, а изучив тему одежда, играли рукавичками из фетра.
Радость детей не передать тогда, когда у них получается движение, которое они не могли сделать еще. Например, дети с поражением ног, у них пальчики не сгибаются, и ребенок все равно старается выполнить упражнение. Он подносит фломастер к своим пальчикам и руками помогает зажимать пальчики. И радость, и удивление у ребенка в глазах тогда, когда у него получилось самостоятельно захватить крышечку или фломастера. На суставной гимнастике мы очень много делаем упражнений с мячиками. Мячи используем разные: синие, желтые, красные, пластмассовые, резиновые, сделанные из ткани. А самый лучший наш помощник – это массажный мячик. Его можно перекладывать, пощупать, погладить ладошками, прокатать между ладошками. Он способствует совершенствованию тактильных ощущений, укрепляет мышцы пальцев рук и кистей. Мячик похож на ежика, поэтому у нас и сегодня стихотворение про ежика. Ежик выбился из сил, яблоки, грибы носил. Мы потрем ему бока, надо их размять слегка, а потом погладим ножки, чтобы отдохнул немножко. Беж по тропке убежал, нам спасибо прошептал. Мячик положим на плечо, головку наклоним, потянем мышцы шеи и внимательно послушаем, что же ежик нам прошептал. Да он же сказал спасибо. Еще одна особенность выполнения упражнений на суставной гимнастике – это выполнение упражнений под речевое сопровождение. Речевое сопровождение является прекрасным средством развития речи у детей, способствует увеличению словарного запаса, памяти, способствует ритмичному выполнению упражнений. Вот, например, упражнение для плечевого сустава, оно называется пугало. Дети размахивают руками вперед-назад и произносят: «В огороде пугало рукавами машет, в огороде пугало разгоняет пташек». В рамках проекта развития координации движения пальцев рук на занятиях по адаптивной физической культуре затронута тема подготовки руки дошкольника к письму. Это очень важный вопрос, который должен волновать не только педагогов, но и родителей. У многих детей мышцы рук слабые, дети путаются, где правая сторона, где левая. Нарушена координация движения пальцев и кисти, а это ведь впоследствии может привести к быстрой утомляемости руки, дрожанию, спазму мышц. В результате ребенок не будет успевать писать диктанты в школе, могут у ребенка начаться неврозы, а потом ребенок скажет: «Я не пойду в школу, меня ругают, потому что я медленно пишу». А выход есть. Надо тренировать моторику руки. И помогут в этом упражнения с мячом, палкой, лентой. Даже обыкновенный лист бумаги будет помощником в выполнении упражнений. Предложите детям стать волшебниками и превратить ленточку, например, в салют. Берем ленточку в руку, произносим слова «Я ленточку кручу, превратить ее хочу», а во что – не скажу. Лучше это покажу. Ребенок прячет ленточку в кулачок, а потом со словами «Превратись, ленточка, в салют» подбрасывает ее вверх. Посмотрите, сколько действий сделано только при помощи ленточки. Можно сделать простой мини-тренажер, который называется «Киндер-помощник». От карандашу привязать узкую ленту, приклеить ленту к киндер-контейнику, и тренажер готов. Пальцами обеих рук можно намотать ленту на карандаш, потом ее размотать. Можно по контейнеру пощелкать пальцами, а можно руку сжать в кулак и отбивать контейнер. А сколько слов, обозначающих действия, запомнит ребенок. Намотать, размотать, щелкнуть, покрутить. Таким образом, если проявить творчество, фантазию, любое движение можно превратить в интересную игру. Особенно это важно для детей с нарушением опорно-двигательного аппарата. Вот такие нехитрые хитрости можно использовать в работе с детьми с нарушением опорно-двигательного аппарата и стать мастером своего дела. Спасибо за внимание.
Уважаемые слушатели, здравствуйте! Представляем вашему вниманию опыт работы группы для детей с расстройством аутистического спектра. Этот вопрос раскроем мы, Елена Александровна Лешкова, дефектолог группы для детей с расстройством аутистического спектра, и моя коллега Рожица Надежда Николаевна, учитель-логопед. В сентябре 2014 года к нам поступили дети с задержкой психического развития. В процессе наблюдения за детьми, педагогами группы и попытки провести мониторинг уровня психического развития, речевого развития, были выявлены сложности, трудности коммуникации, социализации, понимания обращенной речи. По рекомендациям консилиума дошкольного учреждения родителям было предложено пройти дополнительное обследование. При обследовании выявилось, что из 12 детей 7 детей имели заключение расстройства аутистического спектра. По решению внутреннего консилиума группу для детей разделили. Дети с задержкой психического развития были переведены в другую группу. Оказалось, что работа с ребенком с аутистическими чертами требует совершенно особого иного подхода. Для ребенка с РАС предусматривается гибкий режим посещения образовательной организации. Гибкий и постепенный характер включения ребенка с РАС в образовательный процесс обеспечивается последовательностью следующих этапов, начиная с подготовительного, далее частичное включение и тем дальше полное включение в образовательный процесс. На подготовительном этапе мы устанавливаем эмоциональный контакт с ребенком. Работу в группе мы начинаем с наблюдения за ребенком. На каждого ребенка заводим индивидуальный тетрадь, дневник, в котором мы, специалисты, учитель-логопед, дефектолог, воспитатель, записывает и отмечает любые изменения в поведении ребенка, а также заполняем протокол за свободным поведением ребенка. Предлагаем родителям запомнить анкеты, которые помогают больше узнать о ребенке, а также приглашаем родителей к нам в группу для того, чтобы узнать о том, как ребенок принимает пищу, как обращаться к нему родители, как ребенок обращается за помощью взрослому и многие-многие моменты, которые можно увидеть именно в непосредственном общении. Постепенно время пребывания ребенка в группе увеличивается, ребенок участвует в режимных моментах, взаимодействует с взрослыми и детьми. В группе педагогами специально должны создаваться ситуации, направленные на формирование позитивных взаимоотношений между детьми, основанных на актуальных интересах ребенка с расстройством аутистического спектра. Необходимо отметить, что не все дети могут перейти на этап частичного и полного включения. В зависимости от психоэмоционального состояния ребенка режим посещения группы может изменяться. Были у нас такие детки, которые посещали дошкольное образовательное учреждение 3 раза в неделю, при этом посещали всего 2 часа в саду находились и в сопровождении родителей. Такие дети получали занятия, проходило занятия с логопедом, с дефектологом, музыкальные занятия ребенок посещал, физкультурные занятия и получал лечение. Также у нас был такой ребенок, который приходил только к 10 часам утра и занимался только по индивидуальной программе специалистов группы. В период полного включения дети из группы с расстройством аутистического спектра посещали занятия с детьми и других групп. Ходили на занятия в группу для детей с задержкой психического развития, для детей с нарушением опорно-двигательного аппарата. Это делалось с целью социализации и переноса полученных уже знаний, умений и навыков в другую образовательную среду. Режим посещения детьми дошкольного образовательного учреждения зависит от особенностей детей. Когда набирали мы уже второй набор детей в группу с расстройством аутистического спектра в 2017 году, дети по решению ТМПК принимались уже на кратковременный промежуток времени на 5 часов. Поэтому в нашей группе был создан специальный режим, который предполагал кратковременное посещение детей детского учреждения детьми в 2 смены. Дети первой смены приходили к 7 утра и уходили домой в час дня. Дети второй смены посещали детское образовательное учреждение с 10 утра и до 15:00. Дети первых и 2 смен находились совместно вместе в саду с 10 до 13:00 часов. В это время проводились совместная прогулка, возвращение детей с прогулки, раздевание, проводились занятия со всей группой детей, обед, то есть
процесс социализации. В то же время для снятия эмоционального перенасыщения и напряжения дети не находились вместе весь период в детском саду. Режим работы группы изменился на 3-м году обучения, и в настоящее время дети посещают детский сад в количестве 8 человек одновременно в первую половину дня с 7 утра до 12:30. Добрый день, уважаемые слушатели. Я немножко расскажу об организации работы с детьми, что вся наша работа с детьми с расстройствами аутистического спектра направлена на облегчение социально-бытовой адаптации для ребенка. Поэтому мы большое внимание уделяем не только режиму дня особенному, но и созданию специальных условий и организации предметно-пространственной среды, где ребенку будет комфортно и спокойно. Но вместе с тем она должна соответствовать требованиям в ГОС. То есть это насыщенность. На слайде видно вам, да? Что такое? Значит, в нашей группе среда соответствует уровню развития детей, если говорить про насыщенность. Игры и игрушки доступны нашим детям, то есть такие, с которыми они умеют действовать, и оборудование, которое дети могут использовать в своей деятельности. Но не всегда бывает так, что предложенные нами игрушки ребенок будет брать и с ними действовать. Тогда приходится эти игрушки менять, выносить новые. Постоянно меняем вот это, чтобы ребенок взял эту игрушку и начал с ней действовать. Трансформировать пространство предполагает возможность изменений предметно-пространственной среды в зависимости от образовательной ситуации, от интересов и возможностей детей. В нашей группе из-за особенностей детей изменения в пространственной среде минимизированы. Полифункциональность материалов, вариативность и сменяемость среды определяется у нас тем, что у нас в группе своими руками воспитателя Елены Иосифовны, сделано очень много пособий. Это сенсорный дождь. Это такой закрытый полукруг из цветных атласных ленточек, которые ребенку очень нравятся. А тут и цвета у них перебирает, он их считает, они постоянно через них проходят, то есть получают какие-то новые ощущения и успокаиваются в это же время. Сенсорные мешочки. Одна из стен группы представлена в виде аллеи из разных по цвету, величине и на ощупь мешочков, наполненных разнообразными материалами. Крупами, бумагами, шариками. Это изготавливали родители. Самое любимое у детей – это гамак-качели подвесной, где ребенок может спрятаться, закрыться, покачаться, расслабиться и отдохнуть. И дом для уединения. Сейчас уже детки там заносят туда и модули, заходят туда с книжками, отдыхают. Уже и по 2 ребенка прячутся, не по одному. Доступность среды. Предполагает доступность всех помещений учреждения и доступность игр и игрушек, материалов и пособий, обеспечивающих все виды деятельности ребенка. Что доступно нашим детям? Кабинет специалистов находится в помещении группы в доступном доступе для детей. Дети могут самостоятельно брать игровые материалы, уединяться и полежать, например, даже на ковре, покатать машинку. Светлая и темная сенсорная комната также расположены в группе. Я проходила в свое время обучение в Санкт-Петербурге, получила сертификат на право проведения занятий в сенсорной комнате. Очень часто у ребят с аутистическими проявлениями бывают приступы аффекта. Сенсорная комната нам помогает их успокаивать. Там есть такой волшебный у нас круг, колесо, в которое ребенок помещается. Мы его там крутим, качаем, и ребенок в это время успокаивается. Однако в нашей группе соответствуют ограничения по доступности предметов. Поэтому данное требование ФГОС возможно только при соблюдении условий безопасности среды. Безопасность предметов. Соответствие элементов среды безопасности и надежности в использовании. Такое требование в нашей группе является одним из самых важных. Потому что дети в силу своего состояния, они, можно так сказать, не видят границ, у них нет страха, они могут залезть абсолютно на любую поверхность, на подоконник, на стол, брать любые тяжелые предметы, бросать их, подбрасывать, манипулировать ими, что это очень опасно. Поэтому в целях безопасности детей в группе у нас устойчивая мебель, без острых углов, отсутствие опасных предметов. У нас нет в доступе
детей тяжелые такие строительные наборы, даже резиновые мечи мы убрали, изготовили мягкие мечи и мечи из бумаги. Активно дети используют мягкие бескаркасные кресла пуфи. У ребенка у каждого свое такое кресло пуф, и у нас очень много мягких модулей. В зоне доступа детей нет ножниц, кисточек, карандашей, крупного строительного материала, как я уже сказала, и больших и тяжелых игрушек. Все эти пособия выдаются детям для деятельности, а после убираются под четким контролем взрослого педагога. К этим 6 требованиям для нашей группы мы добавили еще 2. Это постоянство среды и комфортность среды. Все предметы должны иметь свое место. Это для деток с расстройствами аутистического спектра очень необходимо. Ребенок должен найти нужную ему игрушку в группе. Порядок – это необходимое условие жизни ребенка. Игровые уголки у нас постепенно обновляются и дополняются, но местоположение их не меняется. Комфортность среды. Она подразумевает обеспечение комфорта и уюта в группе. Должна успокаивать ребенка, не вызывать отрицательных эмоций. Ребенок с расстройствами аутистического спектра очень раним, и это делает его беззащитным в окружающем мире. Мы стараемся создавать в помещении группы комфортные и гармоничные условия для детей. В группе обстановка и вся мебель сама говорит за себя. Вот в данное время у нас даже так группа разделилась, это стали мы замечать по деткам, что зона комфорта и зона действия. Если даже пронаблюдать за нашими детками, то если ребенок устал, он идет отдыхать, он ложится на диван, заходит в домик или там на мягкие пуфы. Если ребенок готов действовать снова, он заходит в зону действия, где у нас находятся дидактические игры, строительные наборы, столы стоят стульчиками. То есть это по состоянию ребенка легко проследить. Также для помощи детям в коммуникации у нас в раздевалке расположено магнитное визуальное расписание видов деятельности в течение дня, которые посещает каждый конкретный ребенок в группе. То есть как расписание дня. Вот оно видно, да, там каждое занятие у нас определенным символом обозначено. И имена детей написано. То есть ребеночек приходит утром с родителем, и они отмечают магнитиками, куда ребенок в этот день пойдет, какие занятия, какие виды деятельности он будет посещать. То есть таким образом уже ребенок подготавливается к тому, что его ожидает в течение дня. И так как у нас дети все безречевые в группе, еще у нас на дверях висит такое панно, для того, чтобы ребенок, как бы метод альтернативной коммуникации, чтобы ребенок поздоровался, когда он заходит, он поворачивает свою фотографию, когда он ходит домой, он ее переворачивает снова. Ну, то есть, как бы он сказал, поздоровался, здравствуйте, и ушел домой, до свидания. Вот. В группе отведено место для размещения визуального расписания видов деятельности в течение дня. По данному расписанию дети видят, что было, что будет и что следует дальше. Красная стрелочка показывает на картинку, что происходит в данный момент. На начальных этапах педагог передвигает эту стрелочку, обращает внимание детей. В последующем уже дети, некоторые дети, конечно, передвигают эту стрелочку сами. То есть они контролируют процесс деятельности. Визуальные картинки мы используем и при одевании, и раздевании. У каждого ребенка на шкафчике висят карточки с изображением одежды и надписью с ее названием в порядке одевания. Также визуальное расписание при посещении туалета и мытья рук. Игрушки в группе и кабинеты специалистов расположены в прозрачных контейнерах. Дети видят их содержимое, то есть ему эта игра интересна, он ее хочет, поэтому он должен попросить взрослого жестами, мимикой, у кого получается словом, и тем самым мы вступаем с ними в контакт. На шкафчиках и в раздевалке, на спинке стульчиков, на шкафчиках для полотенец расположены фотографии детей и подписаны имена. Изменив режим дня для детей и развивающую предметно-пространственную среду в группе, мы получили следующие результаты. Дети стали более спокойными, открытыми и коммуникацией, идут на контакт с педагогом, с детьми,
Появились попытки взаимодействия между собой. Они способны выполнять простые инструкции педагогов, следуют распорядку дня группы, более усидчивы в деятельности. Пребывание детей в группе стало более комфортным и безопасным, снизились состояние аффекта. Работа по данным принципам и требованиям будет нами продолжена. Расстройство аутистического спектра характеризуется нарушениями в сфере коммуникации, социального взаимодействия, а также склонностью к стереотипному поведению. Дети не способны устанавливать взаимосвязь со сверстниками, у них отсутствуют общие интересы с другими людьми. Возможность находиться в группе сверстников, участвовать в совместной деятельности, пусть и с организующейся помощью взрослого, может дать особым детям необходимый опыт социального взаимодействия, стимулирует развитие коммуникативных навыков, способствует возникновению и повышению самостоятельности ребенка. Дети с тяжелыми проявлениями аутизма нуждаются в комплексном обеспечении необходимого объема коррекционно-воспитательной и индивидуальной деятельности, позволяющей формировать базовые навыки. В нашем саду при разработке модели работы с такими детьми в условиях дошкольной организации... извините, пожалуйста. Возможность находиться в группе сверстников, участвовать в совместной деятельности, пусть и с организующей помощью. Да, еще раз повторюсь. Такие дети посещают наши дошкольные образовательные учреждения и находятся в условиях, когда все специалисты всего педагогического состава и медицинского состава взаимодействуют с нашими детками. В нашей группе для детей с расстройством аутистического спектра особое значение уделяется организации взаимодействия в работе воспитателя с узкими специалистами. Учитель-дефектолог, учитель-логопед, инструктор по физической культуре, музыкальный руководитель, который диагностирует детей, проводит индивидуальные подгрупповые, фронтальные занятия с ними. Также дети обеспечены медицинским сопровождением. Им оказывает помощь врачи детской поликлиники, педиатр, невролог, ортопед и средний медицинский персонал детского сада. Только при тесной взаимосвязи всех участников образовательного процесса работа эффективна и результативна. Занятия с ребенком носят сначала индивидуальный характер. Постепенно мы переходим на групповое игровое занятие «Круг», которое рекомендовано нам Центром лечебной педагогики города Москва. Занятие «Круг» – это ритмически организованное, недлительное по времени занятие, эмоционально и сенсорно наполненное играми, направленное на стимуляцию активного участия ребенка в общей игре, на развитие его коммуникативных возможностей. Главная цель занятия «Круг» – дать каждому ребенку возможность получить опыт взаимодействия с другими детьми, освоить разные формы такого взаимодействия и таким образом почувствовать себя частью коллектива. На занятии по возможности каждого ребенка сопровождает взрослый, работая рука в руке. Занятие состоит из игр, направленных на развитие внимания, смягчение сенсорного и эмоционального дискомфорта у ребенка, повышение активности ребенка, преодоление трудностей в организации целенаправленного поведения. Игры подбираются с учетом лексических тем, по которым работает наша группа. Лексические темы достаточно простые, близкие по своему содержанию для ребят. Тема рассчитана на 2 недели или на месяц. Задания на занятия подбираются простые, которые не требуют от ребенка больших усилий, точных движений, речевого взаимодействия, но в то же время дают яркий эмоциональный эффект, и чтобы ребенок чувствовал свою успешность. Постепенно задания усложняются. На занятии мы используем разные предметы, фотографии этих предметов, причем предметы подписаны внизу, именно обозначены словом. Для удержания внимания и интереса детей используются дополнительные средства, дидактические пособия. На слайде вы можете увидеть, это наша любимая черепаха, флажок, цыпа, которую тоже выполнена нашими руками нашего замечательного воспитателя. Флажок, колпачок и волшебный чудесный мешочек, который всем известный, но он у нас необычный, он у нас прозрачный, для того, чтобы ребенок не испугался, не пугался просунуть ручку и достать необходимый предмет, который спрятан в этом мешочке. Структура содержания занятий вы можете увидеть на слайде. Приветствие – это начало занятий и окончание занятий, они должны быть четко обозначены.
Сенсорные игры – это важная составляющая часть круга. Они помогают создать благоприятный эмоциональный фон в группе, привлекают внимание и стимулируют активность ребенка. Сенсорные игры очень разнообразные и очень нравятся нашим детям. Ритмические игры. Цель этих игр – это эмоциональное единение детей и взрослых, заражение эмоциями, стимулирует, играет регулирующую функцию, активизирует ребенка, побуждает его принимать участие в пределах ему играх, а также помогает организовать свою активность, соотнести ее с действиями других участников занятия. Взрослый рассказывает стихи и потешки, сопровождая это простыми действиями, раскачиваниями, наклонами, хлопками, притопыванием и так далее, вовлекая детей в эти движения. Используются стихотворения с эмоциональной кульминацией, когда надо сделать акцентированное движение или громко что-то выкрикнуть. Это детям очень нравится. Игры по правилам. Направлены на развитие у детей произвольного внимания и произвольной деятельности, умение вовремя вступить в игру и соблюдать условия игры. Первые, самые простые правила предполагают, что участники производят действия по очереди, то есть деткам нашим очень трудно дождаться до своей очереди, мы как раз это тренируем. Для этого на занятии круг часто используем игры с предметами. Основное условие такой игры – это дождаться своей очереди и выполнить несложные движения вот именно с этой игрушкой. Ребенку не всегда легко сразу понять и принять эти условия, но повторение игры из раза в раз, наблюдение за другими детьми при этом помогает ребенку со временем вовремя вступить в игру и выполнить действия с игрушкой правильно. В занятии можно также включать другие игры, которые помогут в решении тех или иных задач для конкретной группы детей. Круг проводится каждый день в нашей группе. Один день недели отводится для занятия круг совместно с родителями с целью оказания помощи родителям во взаимодействии с ребенком во время разных видов деятельности, таких различных видах игр и продуктивной деятельности. В результате посещения занятий родителями родители успокоились, родители снизилось это эмоциональное напряжение, тревожность, родители стали более открытыми. Наладился более тесный контакт не только родителей и педагогов, но в то же время и родителей со своими детьми. Таким образом, круг может стать для ребенка одной из ступенек на пути к выходу в широкий мир, в котором он будет жить и общаться. Спасибо за внимание. Спасибо за внимание. Это, конечно, наверное, очень так кратко о нашей работе с Еленой Александровной. Все не рассказать. Приходят каждый раз новые детки, и мы стараемся и подбираем, и приходится подбирать новые какие-то игры, новые приемы, новые методы. Если есть какие-то у вас вопросы, приходите, мы всегда вам рады помочь. Спасибо. Здравствуйте, уважаемые коллеги. Сразу хочу представиться. Я Карпова Галина Геннадьевна, воспитатель изобразительной деятельности детского сада номер 8 для детей с особенностями развития. Сегодня мы коснемся темы развития творческих способностей дошкольников с ОВЗ в изобразительной деятельности. И формирование творческой личности – одна из важнейших задач педагогической теории и практики на современном этапе. И в настоящее время принципиально меняется содержание образовательного процесса,
в котором возможно выявление и раскрытие потенциала каждого ребенка, развитие его индивидуальности, создание оптимальных условий для обогащения опыта и личностного роста ребенка. Известный исследователь детского творчества Флёрина писала: детское изобразительное творчество мы понимаем как сознательное отражение ребенком окружающей действительности в рисунке, лепке, конструировании, которое построено на работе воображения, на отражении своих наблюдений, а также впечатлений, полученных им через слова, картинку и другие виды искусства. Изобразительная деятельность, в частности, детское рисование, заключает в себе большие возможности. Это средство умственного, моторного, эмоционально-эстетического и волевого развития ребенка. Совершенствование психических функций, зрительное восприятие, воображение, памяти, мыслительных операций, анализа, синтеза, сравнения, обобщения и абстрагирования. Занятия изобразительным творчеством создают основу для содержательного общения взрослого и ребенка, обеспечивают положительное эмоциональное состояние, выполняют терапевтическую функцию, снимают нервное напряжение, страхи и обеспечивают положительное эмоциональное состояние. Нельзя не учесть также, что факт, что средства творчества представляют ребенку возможность для выражения его чувств в социально приемлемой манере, понижают их активность или ликвидируют полностью эту активность. Если ребенок робок и боязлив, не уверен в своих силах, для него очень полезно заниматься творчеством. И независимо от сюжета, творческая деятельность позволяет ребенку выйти из состояния зажатости и робости. Немножко коснемся детей с ОВЗ. И дети с ОВЗ являются особой категорией детей. Их психические особенности неизбежно оказывают влияние на формирование всех видов детской деятельности, и в том числе на рисование. Изобразительная деятельность таких детей во многом отличается от деятельности детей с нормативным развитием. У дошкольников с ОВЗ наблюдается слабая моторика рук, однообразные способы изображения предметов, неумение развивать сюжет в силу недостаточного развития воображения, узкость тематики рисунков. У детей не сформированы графические умения и навыки. Это им мешает выразить в рисунке все задуманное. И, как правило, у таких деток повышен уровень тревожности. Они боятся выполнять задания неправильно, или что у них что-то не получится нарисовать. И особенно сложно таким деткам работать с красками и кистью. Дети с особенностями развития имеют множество ограничений и в других видах деятельности. Они не самостоятельны, часто некоторые нуждаются в постоянном сопровождении взрослого. Такие детки лишены широких контактов, возможности получать опыт от других сверстников, от взрослых, которые есть у обычного ребенка. И их мотивация к различным видам деятельности и возможности приобретения навыков очень сильно ограничены. Задача педагога состоит в том, чтобы создать максимально благоприятные условия для развития творческих способностей на основе дифференцированного подхода. То есть это необходимо развить эстетические чувства и представления, мышление и воображение у таких детей. Это нужно формировать эмоциональную отзывчивость детей, учить детей навыкам изобразительной грамоты, развивать способности к сопереживанию и активной созидательной деятельности. Ну и встречая в первый раз ребенка, я как педагог стараюсь найти с ним контакт. Этому способствуют мягкий речевой тон, яркие изобразительные материалы, какие-то игровые моменты. Это могут быть показы персонажей кукольного театра, это могут какие-то быть яркие игрушки, и в зависимости от возраста ребенка. Нужно обязательно выяснить умения и навыки ребенка. То есть способность пользоваться карандашом, фломастером, умение проводить вертикальные и горизонтальные линии, рисовать овал, круг, квадрат, то есть формообразующие движения. На последующих занятиях выясняется художественная одаренность таких детей. Это посредством различных игр. Детям могут предлагаться разрезные картинки. Сначала на 2-3 части составить целую картинку. Затем можно увеличить количество частей. Это могут быть сюжетные картинки, которые нужно разложить
по порядку. Это могут быть 3-4 картинки. В более старшем возрасте это могут быть уже до 5-6 картинок. Детям могут предлагаться серии дополнительные изображения, когда взрослый рисует какую-то картину, а ребенок просто дополняет эту картину своими изображениями, что бы он хотел нарисовать. Также могут быть использованы серии лото, например, что нужно повару, врачу там для работы. То есть ребенок должен в этом лото показать, какие предметы понадобятся тому или иному персонажу. Или, например, какой костюм может быть у врача, у пожарного и так далее. Занятия по изобразительной деятельности, в частности рисованием, строятся обычно из 4-5 частей. Первая часть – это эмоциональный настрой. Это может быть какая-то игра в кругу обязательно, потому что все занятия по рисованию мы начинаем в кругу, когда дети держат друг друга за руки, они могут видеть друг друга, касаться друг друга, поприветствовать глазами. Мы можем поздороваться и коленками, и ладошками, и носиками, и лбом. Мы можем проговорить какие-то приветствия хором вместе. Это может быть персонаж какого-то кукольного театра, это может быть приход какой-то игрушки или просто персонажа. Может быть взрослый, надевая маску, перевоплощаться в какого-то героя. Это может быть и эпизод из сказки с нарисованными персонажами. Очень часто на своих занятиях я использую фланелеграф как вид театра и пальчиковый театр. Дальше вторая часть – это, конечно, какое-то художественное слово, это стихотворение, это маленький мини-рассказ или идет рассматривание иллюстраций по теме занятия, может быть показ образца взрослого человека, рассматривание фотографий. Обязательно на занятиях третьей частью это подготовка руки, это пальчиковая гимнастика. Пальчиковые гимнастики могут быть всевозможные. Это могут быть и стихотворные пальчиковые гимнастики, которые будут относиться к теме нашего занятия. Либо это будут пальчиковые упражнения с определенными предметами. Это могут быть кисточка, карандаш. Могут быть использован природный материал, шишки, желуди, камушки. Это могут быть прищепки, скрепки. То есть все мелкие какие-то предметы, которые мы можем использовать для гимнастики для пальчиков. Дальше идет объяснение задания. Вот. И часто объяснение задания как бы дозируется. То есть я разбиваю само занятие на несколько частей. То есть первое задание мы должны выполнить одну часть, потом вторую часть я опять начинаю объяснять, они выполняют вторую часть, и так продолжаем поэтапно все выполнение задания. Последнее – это, конечно, непосредственная работа детей. Обязательно, очень часто мы сопровождаем эту работу детей музыкой, какими-то музыкальными произведениями, спокойной. Детям очень нравится рисовать под музыку. И, конечно, последнее – это анализ занятия. Это обязательная часть занятия, где каждый ребенок слышит поощрение со стороны педагога, со стороны других детей. Никогда отрицательного анализа ребенок не слышит. То есть каждый рисунок, он выполнен по-своему, каждый рисунок хорош, каждый рисунок красив и достоин внимания. Специфика построения занятий у детей с ОВЗ определяется их особенностями, потому что дети у нас быстро утомляются, у них притупляется реакция на указания взрослому. И вот, как я уже говорила, в коррекционных целях я использую выполнение работы частями, чередуя объяснения с выполнением работы. Переключение видов деятельности повышает работоспособность детей, нормализует темп работы. И чередование объяснения с выполнением работы решает также и коррекционно-воспитательные цели. Это воспитание выдержки и включение в деятельность, и включение в темп деятельности. Обязательно на занятиях включаются
пальчика гимнастика, про которую я говорила, она способствует наиболее продуктивной деятельности ребенка с ограниченными возможностями здоровья. Детям очень нравится. Игры очень увлекательны, развивают речь, творческую деятельность. Дети с удовольствием повторяют движения, этим самым развивают мелкую моторику. Вот. Большое значение в работе с детьми с ограниченными возможностями здоровья имеет эмоциональный настрой. Без эмоционального настроя у нас занятия как бы даже и не получится. Положительные эмоции составляют это основу психического здоровья, эмоционального благополучия детей. Поэтому нужно постоянно поддерживать интерес ребенка к изобразительному творчеству. И это может быть с помощью каких-то загадок, с помощью каких-то песенок, потешек, с помощью интересного изобразительного материала нового для ребенка. Дети с ОВЗ испытывают потребности не только в познании, но и в владении способами деятельности и владении навыками и умениями. Есть две благоприятные темы, удовлетворяющие любопытство маленького художника, но не требующие от него технической виртуозности. Это, конечно, игры с красками и работа с различными материалами. Вот Комарова отмечала, что использование различных материалов обогатит детей знанием способов работы с ними, их изобразительными возможностями и сделает рисунки детей более интересными, разнообразными, выразительными и повысит эстетическую сторону рисунка. И в своей работе на первом этапе обучения я как бы широко использую нетрадиционные техники рисования. Они дают ребенку возможность изобразить предмет так, как он сможет, не боясь нарисовать неправильно. Работа с нетрадиционными техниками стимулирует положительную мотивацию, вызывает радость, чувство удовлетворения от итогов результата. И такие техники изображения позволяют избежать копирования образца, демонстрируют лишь способ действия с нетрадиционным материалом. Все это дает толчок к развитию воображения и вызывает чувство уверенности в себе. Вот здесь вы можете посмотреть работы детей, которые выполнены в нетрадиционной форме, нетрадиционными способами. Первая работа – это рисование солью и трафарет. И вторая работа – это печатание уже природным материалом. Затем, когда ребенок становится более умелым, уверенным в себе, начинается работа по формированию графических навыков. Это работа с карандашами и кистью. На первоначальном этапе основная задача состоит в том, чтобы привлечь детей к рисованию и научить правильно держать карандаш и кисть в пальцах, а не в кулачке. На первом же занятии важно показать, как это нужно делать. Но очевидно, что общего показа недостаточно. Многие дети не могут путем подражания воспроизвести положение карандаша в пальцах. И эффективен прием вкладывания карандаша в руку и правильная постановка пальцев. И важно, чтобы ребенок почувствовал карандаш в своей руке, а не только увидел его в руке педагога. Поэтому очень часто на каждом занятии мы поправляем ребенка, карандаш вкладываем правильно и по нескольку раз, потому что дети забывают, перехватывают в кулачок. И каждый раз мы как бы стараемся, чтобы ребенок держал карандаш или кисточку правильно. Это уже начинается с самого первого этапа, как только ребенок взял в руки карандаш. Также прежде всего необходимо познакомить детей с бумагой, то есть обратить их внимание на то, что карандаш на бумаге оставляет какой-то след. Надо научить ребенка замечать нанесенные на бумаге штрихи, линии, следить взглядом за движением карандаша на бумаге. И постепенно следует учить детей находить сходство получившихся штрихов и линий с окружающими предметами. Овладевая карандашом и кистью, дети производят различные действия. И под умелым руководством воспитателя у детей появляется потребность не просто манипулировать карандашом и кистью, а что-то изображать. Вначале дети покрывают лист бумаги точками, штрихами, линиями. Вот, в рисунках появляются зигзаги. Здесь вы можете увидеть рисунки, простейшие рисунки детей. Это дождик, осенние листочки, шарфик для зайчика, где ребенок просто пытается
прикоснуться кистью к листу бумаги, но при этом очень детям нравится, когда, когда свое действие они сопровождают каким-то словом. Например, когда мы рисуем дождик, мы проговариваем кап, кап, тогда кисточка резко как бы отскакивает от бумаги, у ребенка получается мазок. Вот. Еще можно использовать речевые такие как бы маленькие нюансы, когда мы, например, рисуем круг. Вот. Когда мы рисуем круг, ребенку можно сказать такое слово «кругленько». Если мы говорим «кругленько», это такое плавное слово, и ребенок длительный круг проводит. Вот. Дальше постепенно дети начинают овладевать вращательными движениями, затем получаются очертания, простейшие формы в рисунке, и появляются определенные графические изображения. Первые графические изображения – это, конечно же, простые прямые линии, вертикальные линии, горизонтальные линии, пересекающиеся линии. Вот. Потом уже идет окружности, потом идут квадраты, прямоугольники, треугольники, трапеции и по нарастающей. Вот хочу поделиться очень интересным приемом. При рисовании очень многие спрашивают, как ребенка научить рисовать квадрат. Потому что когда ребенок старается научить рисовать квадрат, у него не получается углов. Своим детям как бы я очень часто говорю, мы рисуем под диктовку. То есть мы поставили кисточку в нужное место и диктуем себе: вверх – остановка, в сторону – остановка, вниз – остановка, в сторону – остановка. Почему мы говорим остановка? Когда кисточка останавливается, тогда ребенок интуитивно уже угол получается у него. То есть он уже не проводит кисточку дальше. То есть вот такой интересный прием. Одной из основных задач изобразительной деятельности является обучение детей с ОВЗ изображению предметов округлой и прямоугольной формы, образующих движений, благодаря которым дети овладевают изображением предметов и явлений окружающего мира. В связи с этим вводится обследование предметов перед их изображением, что способствует началу развития зрительного и осознательного восприятия детей. Детям предоставляется больше самостоятельности в изображении предметов только после того, когда дети хорошо обследовали предмет. И сразу хочу сказать, что в младшем возрасте мы даем предметы, не даем никаких образцов и не даем никаких графических изображений, только простые предметы. Это могут быть клубочки, шарики, это могут быть мячики, то есть легкие для рисования предметы, но ребенок их должен пощупать, потрогать, покатать, вот, и только после этого он уже сможет этот предмет нарисовать. Вот. На этом этапе обучения рисования также нам помогают схемы изображения предметов, и работа начинается со статических образов. Это простейшие грибочки, деревья, листики, и схемы выдаются каждому ребенку или вывешивается большая схема изображения, которую сначала мы рассматриваем с детьми. То есть на этой схеме есть поэтапность работы, то есть поэтапность изображения. Педагог рассматривает с детьми предмет, выделяет детали, проговаривает действия. Часть изображаемого предмета сравнивают с геометрическими фигурами, чтобы ребенку легче было представить, как ему изобразить предмет. И обязательно определяются пространственные взаимоотношения частей относительно друг к другу. Выше, ниже, слева, справа. Затем педагог поэтапно объясняет детям, как нарисовать этот предмет. И все это делается схематично на доске при детях. Затем сравнивается с изображением предмета и последующее закрашивание. Как один из приемов можно использовать прием рисования в воздухе для отработки правильных движений и уже потом произвести это движение карандашом или кистью на бумаге. Тут вы можете посмотреть схемы. Различные схемы могут быть простые схемы, как в младшем возрасте, и постарше дети уже могут выполнять схемы более сложные, рисунки по более сложным схемам. Также на первоначальном этапе необходимо научить детей правильно держать кисть.
Обмакивать кисть в краску всем ворсом, затем снимать о край баночки лишнюю каплю. Перед тем, как взять другую краску, кисть нужно очень хорошо промыть в воде и промокнуть о тряпочку. И педагогам необходимо исключить постоянный показ этих приемов изображения. И мы как бы вывешиваем даже такую как бы инструкцию, которая висит, и дети могут глазками ее найти и посмотреть, как же правильно, и сравнить, правильно он держит кисточку или нет уже по схеме. Вот. Сразу хочу сказать, что многие воспитатели неправильно предлагают детям брать кисточку. Кисточка держится посередине палочки деревянной, не близко к воротничку металлическому, а карандаш уже он поближе к самому краю графитного кончика. Кисточка для того, чтобы у ребенку легче было манипулировать кисточкой, делать большой размах в рисовании, тогда вот кисточку надо держать посередине деревянной палочки. Так, на втором этапе продолжается обучение формообразующим движениям, но более дифференцировано. Это различие пропорций, величин, положения в пространстве, развитие чувства цвета, композиции, расширение представления о цветах, величинах, геометрических формах. Также необходимо отрабатывать ряд навыков, входящих в умение правильно и красиво закрашивать рисунки. Вот. И сразу обговорюсь, что закрашивание у нас начинается где-то с 4 лет, и из самых больших предлагаются самые простейшие рисунки. Вот. Закрашивать нужно в одном направлении. Детям надо всегда говорить о том, что направление должно быть сохранено, навык своевременной остановки для движения и навык регуляции размаха движений. Позднее мы учим детей изображать предметы и объекты в движении. Это птицы, животные, люди. В этом нам помогает еще один известный прием – это моделирование. Модель представляется на фланелиграфе. Помимо модели внизу фланелиграфа располагаются дополнительные какие-то детали, разные виды хвостов, рожки, крылышки, грива и так далее. И ребенок может в свободное время подойти, поиграть, собрать животное с помощью этих деталей, а затем эти модели используются в рисовании. И чтобы рисунки получились разные, предлагаем детям на модели изменить положение головы, крыльев, хвоста. Животное подняло голову, опустило уши, ест траву, птичка взмахнула крыльями, птичка полетела, птичка села на ветку. Вот здесь можно посмотреть разные положения крыльев, как можно моделировать уже на фланелиграфе. Вот. Это животные тоже. Можно сидя, стоя, то есть ребенок уже самостоятельно выбирает движение. Также и человек. Это простейшее изображение, где уже положение рук меняется. Руки вверх, вниз, на пояс, в стороны. Вот. И здесь мы можем посмотреть уже после вот таких вот упражнений, рисунки детей, где дети уже в движении выполняют рисунок. Можно увидеть и птиц в движении, людей, животных. Важное место в обучении детей на третьем этапе должно занимать уточнение и усложнение пространственных представлений. В основном дети должны научиться по-разному держать карандаш и кисть при различных приемах рисования. И овладев умением передавать строение предметов, дети получают возможность при изображении людей в движении изменять положение частей тела туловища. От каждого ребенка требуется проявление внимания, самостоятельности, целенаправленности действий и умение довести начатое дело до конца. И перед детьми ставится задача изображения предметов более сложного контура, и для этого необходимы различные повороты, движения кисточки, изменение направленности движения карандаша, большая точность перехода от движения в одном направлении к движению в другом направлении. Ну и дети рисуют предметы более сложного строения. Это птицы, животные, машины, человек, и переходят уже к сюжетному рисованию. Вот. Ну, естественно, нельзя забывать о вопросах к детям, как одном из примеров развития речи. Важно помнить, что содержание вопросов должно иметь наглядную опору, соответствовать той деятельности, которую выполняет ребенок.
То есть обязательно с ребенком обговаривать, что он будет делать, как он это будет делать, как у него это получилось, что он возьмет для того иного действия. Большое значение в обучении приемам изображения имеет дозировка заданий, вот про которую я говорила, и поэтому занятия желательно делить на части. Вот. Можно даже полностью занятие, даже одной теме занятия, одной теме посвятить несколько занятий. Когда дети на одном занятии выполняют фон, на другом занятии рисуют каких-то определенных персонажей в движении, а на третьем занятии они уже дополняют свой рисунок дополнительными деталями. Также ознакомление с разными предметами можно провести и заранее, чтобы не терять времени на занятия. Можно в свободное от занятий время понаблюдать с детьми, допустим, на улице на прогулке, за деревьями, за машинами, за транспортом. Можно провести какие-то беседы по ознакомлению с иллюстрациями, по знакомству с разными художниками, с их картинами. И показ приемов изображения осуществить уже на готовом образце. Например, перед занятием я всегда продумываю, буду ли я рисовать полностью перед детьми этот рисунок, либо я дополню уже готовый какой-то рисунок какими-то только деталями. Можно чередовать выполнение работы и объяснение. То есть, вот как я уже говорила, одну часть мы выполнили, потом я объясняю снова что-то другое, новое, и мы с детьми выполняем опять определенное задание. Важно очень, чтобы дети не уставали, и задания подавались очень дозированно. Вот. И еще хочу отметить, что в 2017 году моя программа «Разноцветие» удостоена знака качества. И в этой программе были представлены занятия для всех видов детей, то есть которые у нас обучаются в детском саду. Это и для групп с задержкой психического развития, это для групп с тяжелым нарушением речи, это для групп с аутическим спектром. И то есть в этой программе полностью расписаны все расписаны цели, задачи и все конкретно темы по годовые, по годам обучения. Первый год обучения, второй год обучения, третий год обучения. Еще хочется сказать, что в этой программе каждое занятие поделено по умениям детей. То есть на каждом занятии каждому ребенку индивидуальный подход. То есть одна группа детей может выполнять одно задание, вторая группа детей более усложненное задание или более легкое, и третья группа детей, которая не сможет совсем справиться с этим заданием, то есть она выполняет совсем легкое задание. Но все эти задания, они будут на одну тему. Так, наверное. Я думаю, что развитие творческих способностей нужно развивать не только у обычных детей, и у наших детей. И эти рисунки, которые вы сегодня видели, это доказывает, наверное, что творческие способности детей развиваются. И если целенаправленно педагог занимается развитием способностей детей, то можно достичь хороших, больших результатов. Это и участие в городских, республиканских и российских выставках, занятия призовых мест